Короткое видео восстановления разъема планшета Wacom. Кусок меди, новый разъем, были оторваны контакты, клиент сам пытался восстановить. Ну, не знаю, мне кажется, больше оторвать его не выйдет. Сейчас я еще маской это все зажму. Я считаю, что это довольно надежно, максимально надежно. Планшет Wacom. Все нормально, все сделал. Так, пальцем даже он бегает. Прикольно.